wishing on a star to follow where you are. I'm wishing on a dream to follow our dream. And I wish on all the rainbows that I've seen. I wish on all the people who really dream. Есть почти бесконечное количество волшебных пейзажей на Земле, и каждый отличается в зависимости от своего местоположения. Но тем не менее я взяла на себя ответственность рассказать вам о некоторых из них. И начнем мы с национального парка Банф, который находится в Канаде. Этот национальный парк занимает 6,6 квадратных километров в канадских скалистых горах. There's no 5 years, there's no 10 years, only this. Queen of queens, there's no knife, 'cause there's no tension, only this lucid dream. All I can do is trust in her. Late nights I Гора Кука, Новая Зеландия. Эта гора находится в Южных Альпах, и она известна как самая любимая гора альпинистов. Это место получает большинство туристов в стране, около 2 миллионов. Немаловажную роль в ее популярности играет тот факт, что именно здесь были сняты некоторые сцены сериала «Властелин колец». Well, maybe I should study my reflection. Best to know how I seem. I spend the day. Торрес-дель-Пайне, Чили. Этот природный парк имеет 181 тысячу гектар. Основные достопримечательности – это горы и огромное разнообразие флоры и фауны. Late nights I can see the lust in her. As it rains, the first color. Skies open up, shut up, cracking seas, guilty of you. Trip down the hill, strawberry fields. Are you even real? Перито-Морено, Аргентина. Его слава росла в течение последних 7 лет. Dream of connection. Tell me how you feel. Tell me how you feel. Are you even real? Are you even real? Then she Обратите внимание, что эта огромная масса льда, возвышающаяся примерно 60 метров над озером, является весьма красивым зрелищем. Водопады Игуасу, Аргентина и Бразилия. Водопады Игуасу находятся на границе между Аргентиной и Бразилией. Также они близки к границе Парагвая. Вся территория состоит из 275 водопадов. dream of connection. Tell me how you feel. Tell me how you feel.